Всех приветствую, друзья! Возвращаюсь с работы. Сегодня проводила мероприятие для клуба «Активное долголетие». Уже отмечали 23 февраля. И вдруг неожиданно начался снегопад. И так хотела вам заснять красивую картинку, но потом пересмотрела уже на камере. Вот не всегда камера передает ту красоту, которую видишь обычным взглядом. Но, тем не менее, все равно было красиво, хоть я и не люблю зиму, вы уже знаете. Мы с Грунькой на прогулке. Вон серенькая. Кушает отдельно. А тут рыжий. Там уже на крыше столько снега, что невозможно его кормить. Чихаешь тоже, да? Зайчики. Что с вами делать? Как же вас всех сразу спасать? Где ж столько денежек брать? Давайте, зайки, держитесь. Вот самый сложный месяц, они на улице. Ой, сегодня должны прийти чеки по Шаржете и Гудвину. Там будет тихий ужас. И сейчас у нас передержки начнутся. Ребятки, вы нас не забывайте. А то мы утонем без вас. Ну все, рыженчик. Кушай, сладенький. Все, пошли. Рыжий, что-то кошки не вижу. Какой-то этот бегает пепельный. Ладно, подойдет. Сейчас мы уйдем с Грунькой. Он еще к Груньке не привык. Грунька, не подходи туда близко. Вот тебе надо. Ну, тебе боятся все. Видят, такой танк идет. Сейчас подойдет, покушает. Все, пошли. Некогда. На медленные танцы нет времени. Такой холод. Ты шо? Какие медленные танцы? Сегодня провела мероприятие, ребят. 23 февраля. Вот, хорошо все прошло. Не очень много людей было, потому что такая погода. А пожилые люди боятся выходить. Это так они там кучкуются вместе. Кто-то на маршрутке, кто-то на такси вместе. В общем, такой. Увидите, там я прикреплю вам небольшой фрагмент видео. Как всегда, мы пока смотрим. И один фрагмент я вам включу. Ребят, просто порадуйтесь за нашего Сашу маэстро. Он освоил программу в компьютере и теперь не только пишет стихи, а еще и музыку. И эта компьютерная программа помогает ему вот, без музыкальных инструментов создать песню. И вот на его песню мы сегодня показывали дефиле «Эликсир красоты». Вот. Напишите, Саша, пожалуйста, добрые слова. Он такой умница. Такой человек прошел. И все равно он борец. В общем, если понравится, ставьте лайки и пишите ему комплименты. Можно у него на канале, можно у меня. Он тоже смотрит все, читает. Так что ему будет очень приятно. И это его простимулирует написать еще одни хорошие стихи, еще одну хорошую музыку. А все вместе получится замечательная песня. Вот так вот, ребятки. Так что давайте жить дружно. А мы с Грунькой побежали. Грунька уже бежит. Грунька, ты что замерзла? А мы побежали домой. Я первый раз вижу, что Груня бежала домой. Груня, попа замерзла жирная. Ну, я поняла. Все, бежи. Аж в припрыжку. Все, ребятки, пока. Yeah.
Студия моды Шпильки. Красивая девочка.